Что я ем на отдыхе в Сочи. Проснулась в 8 утра, позавтракала чиа-пудингом с манго и ягодами, а также выпила банановый айс-латте. Затем мы с мамой отправились на пляж, где я купалась, загорала и читала книгу на английском. После чего мы с мамой купили по мороженому, а затем зашли пообедать в троторию Порта, где мы заказали вкуснейшую пиццу с мортаделлой и рукколой, а также я пила лимонад. После вкусного обеда мы поехали отдыхать в номер и уже вечером купались в бассейне. А на ужин у нас был салат и фруктовая тарелка. Ну и вот такое питание у меня получилось. Я студентка, которая отвезла маму на море, так что подпишись, чтобы не пропустить кучу морского контента.